Направлено в суд уголовное дело в отношении лишенного водительских прав жителя города Чебоксары, угнавшего чужой автомобиль. Прокуратура Калининского района города Чебоксары утвердила обвинительное заключение по уголовному делу в отношении 29-летнего местного жителя. Он обвиняется в совершении преступлений, предусмотренных частью 1 статьей 166 Уголовного кодекса Российской Федерации «Неправомерное завладение автомобилем без цели хищения» и частью 1 статьей 264.1 Уголовного кодекса Российской Федерации «Управление автомобилем лицом, находящимся в состоянии опьянения», ранее подвергнутым административному наказанию за аналогичное деяние. Согласно материалам уголовного дела, обвиняемый 2 декабря 2019 года уже был привлечен к административной ответственности по части 1 статьи 12.26 Кодекса административных правонарушений Российской Федерации за управление автомобилем в состоянии алкогольного опьянения и лишен водительских прав. В ночь с 6 на 7 августа 2022 года он употреблял спиртное в автомобиле марки ВИЗ 234 700-40, а затем около 2 часов ночи, проснувшись в салоне данного автомобиля без разрешения его собственника, завел его и начал движение от дома 33 проспекта Тракторостроителей до дома 36 корпус 1 по Эгерскому бульвару, где и был остановлен сотрудниками ГИБДД. Уголовное дело направлено прокуратуре для рассмотрения по существу в Калининский районный суд города Чебоксары. Житель города Чебоксары приговорен к реальному лишению свободы за злостное уклонение от уплаты алиментов. Прокуратуре Московского района поддержано государственное обвинение по уголовному делу в отношении 44-летнего мужчины. Он признан виновным в совершении преступления, предусмотренного частью 1 статьей 157 Уголовного кодекса Российской Федерации «Неуплата средств на содержание несовершеннолетнего ребенка». Судом установлено, что злоумышленник в нарушении решения суда не платил средства на содержание своего несовершеннолетнего ребенка, допустив образование задолженности на общую сумму более 645 тысяч рублей. На момент совершения данного преступления подсудимый уже имел 2 непогашенные судимости за аналогичное преступление. Вину в содеянном подсудимый признал, задолженность по алиментам в ходе дознания и судебного следствия не погасил. Суд с учетом обстоятельств дела, данных о личности виновного, назначил ему окончательное наказание в виде 6 месяцев лишения свободы с отбыванием в исправительной колонии общего режима. Приговор в законную силу пока не вступил. В Мариинско-Посадском районе по инициативе прокуратуры района работодатель привлечен к ответственности за нарушение при трудоустройстве бывшего государственного служащего. Прокуратуре Мариинско-Посадского района проведена проверка исполнения законодательства о противодействии коррупции. Установлено, что на одно из предприятий республики был трудоустроен бывший сотрудник полиции по Мариинско-Посадскому району. Вопреки требованиям законодательства о противодействии коррупции, сведения о заключении трудового договора с указанным сотрудникам не были направлены в установленный 10-дневный срок по прежнему месту работы. По данному факту прокуратурой района возбуждено дело об административном правонарушении, предусмотренном статьей 19.29 Кодекса административных правонарушений Российской Федерации привлечение к трудовой деятельности бывшего государственного служащего с нарушением требований антикоррупционного законодательства. Постановлением суда виновному лицу назначен административный штраф в размере 20 тысяч рублей. Судебный акт пока не вступил в законную силу.